Всем привет из Питера! Ну что, дорогие мои, позвольте представить вам настоящих легенд итальянской музыки Рики Повери. Этот замечательный коллектив родом из Генуи был основан в 1967 году, и с тех пор их путь – это история успеха, которая продолжается уже более полувека. Ну что, друзья мои, давайте поговорим о самом начале истории Рики Повери. Группы, которая родилась как полифонический квартет в лучших традициях американских вокальных коллективов. Итак, кто же они? Генуэзцы Франко Гатти, Анджело Брамбати, Марина Оккиана и сардинец Анджело Соджу, который переехал с семьей в ту же Геную, когда ему было всего 1,5 года. Каждый из них привносил что-то уникальное в звучание группы. Франко обладал глубоким басом, Анджело был полной противоположностью, его голос легко взмывал к высоким нотам. А женские голоса, они просто создавали магию. Анджело, которая брюнетка, славилась своими яркими верхними нотами, а Марина, которая блондинка, могла переходить от мягких, спокойных нижних регистров к захватывающим дух фальцетным высотам. 4 голоса — бас, тенор, контральто и сопрано — сплетались в удивительный музыкальный узор, который покорил сердца миллионов. Итак, все началось с того, что Анджело и Франко играли в группе Jets. При этом Анджело был не только певцом, но и саксофонистом, а Франко играл на гитаре. Вместе со своими друзьями они записали несколько синглов, но потом все изменилось. В 1967 году группа распалась, а Анджело и Франко решили попробовать что-то новое. Встреча с Анджелой Брамбати, вокалисткой другой группы, стала судьбоносной. Именно тогда родилась идея создать полифонический квартет, и вот в том же 1967 году к троице присоединилась Марина Оккиана, подруга Анджелы, которую та познакомила с будущими коллегами во время занятий в школе вокала. Так появился квартет, который начал выступать в клубах вдоль генуэзского побережья под названием «Фама Медиум», которое происходило от первых букв их имен. А знаете, чем они занимались до того, как полностью посвятили себя музыке? Франк работал химиком на заводе, Анджело рабочим, а Анджела вообще продавала бензин. Но успех их выступлений заставил всех четверых оставить прежние профессии и сосредоточиться на музыке. Первым, кто поверил в них, был Фабрицио де Андре. Он организовал им прослушивание в миланском лейбле, но, увы, оно не принесло успеха. А затем судьба свела их с Франко Калифано, римским автором-исполнителем, который стал их большим поклонником. Однажды, угостив ребят обедом, он узнал, что у них совсем нет денег, и предложил им название, которое стало их визитной карточкой. «Вы богаты духом, но бедны кошельком», — сказал он. Так они и стали богатыми и бедными. Калифано не только дал им имя, но и стал их продюсером. Он оплатил им проживание в Милане, одежду и даже создал новый образ. Короткая стрижка для Анджелы и осветленные волосы для Анджело и Марины. Дебют группы состоялся в 1968 году на фестивале Cantagiro с итальянской версией хита группы Love Affair. В 1969-м выходит сингл, написанный Соджу и Гатти. Они начинают выступать в самых модных клубах Италии. И уже в 70-м группа впервые выступила на фестивале в Сан-Ремо. Интересно, что они заменили Джани Моранди за неделю до начала фестиваля. Тот не захотел исполнять предложенную ему песню.
И что вы думаете? Они заняли второе место. Это был их первый настоящий успех. Песня вошла в их альбом, выпущенный лейблом Apollo Records. В 1971 году они снова вернулись в Сан-Ремо и снова второе место. На этот раз с песней «Ке сара». Эта композиция стала одним из главных хитов и классика итальянской музыки. Но знаете ли вы, что эта песня могла бы быть у Джимми Фонтаны? Он написал ее и хотел исполнять сам, но RCA решила отдать ее Рики Повери, чтобы закрепить их успех. Фонтана долго не соглашался, но в итоге уступил. В конце года вышел альбом, где была и одноименная песня, итальянская версия Amazing Grace. И уже тогда они начали записывать саундтреки для популярных телешоу. И знаете что? В том же году они блестяще дебютировали и в театре, получив премию как лучшие театральные новички за участие в музыкальной комедии. В 1972-м они уже стали лицом рекламы и, вернувшись в Сан-Ремо, заняли там лишь 11 место. В 1973-м был особенно насыщенным. Они снова выступили в Сан-Ремо, заняв там 4 место, выпустили живой альбом в Болгарии и участвовали в фестивале с песней Piccolo Amore Mio. А осенью у них появилась песня, которая стала одной из их самых известных композиций. Дальше больше. В 1974-м они участвовали в проекте Пиппо Баудо, где познакомились с близнецами Нади и Антонеллой Кокончелли, ставшими впоследствии женами Гати и Соджу. В 1976-м они вернулись в Сан-Ремо с 2 песнями для нового музыкального проекта, вдохновленного сказкой братьев Гримм. А уже в 1978-м они представляют Италию на Евровидении в Париже с песней «Куэста Море» из одноименного альбома. Песня была написана Мауро Лусини и Дарио Фарина. Сначала их участие вызвало критику со стороны итальянских продюсеров, но в итоге композиция завоевала популярность в Европе. А вот 80-й год стал переломным. Группа подписала контракт с новым лейблом Baby Records и выпустила последний альбом как квартет. Этот диск был ориентирован на танцевальные ритмы и включал песни на английском и итальянском языках. Авторами текстов были Кристиано Мелоне и Тото Кутуньо, а аранжировки подготовил Матс Бьорклунд. В альбом вошел и кавер на знаменитую французскую песню Жильбера Беко. В том же году группа отправилась в тур с радио Монте-Карло, который принес им огромный успех, особенно в Испании. Там вышла испанская версия альбома, где некоторые песни были переведены на кастильский язык. И параллельно в латиноамериканских странах вышла экспортная версия их компиляции 1978 года. Как видите, ребята трудились в поте лица, создавая музыку, которая радовала публику как в Италии, так и за ее пределами.
que no poder pensar en ti, sé que no sabré vivir sin ti, sé que fue toda una tontería al creer que me querías. Однако в 1981 году произошло событие, которое могло бы поставить крест на будущем Рики Повери. Марина Океана покинула группу после серьезного конфликта с коллегами, особенно с Анджелой. Оказывается, в предыдущем году у Марины завязались отношения с партнером Анджелы, и ситуация была сложной, детали ее так до конца и не прояснились. Участники группы всегда обходили эту тему довольно осторожно. Еще зимой 80-го года Марина неофициально покинула коллектив, но когда группа уже как трио записала песню «Сара перке ти амо» и была принята на фестиваль в Сан-Ремо, она попросила вернуться. Дело дошло даже до суда. Марина подала иск, который был принят, и была создана целая комиссия, чтобы решить, может ли она выступать с группой. В итоге ей разрешили петь на фестивале. Но вот что интересно. Хотя Марина и репетировала с текстом песни на листочке, позже она заявила, что этот листок ей дали специально, чтобы показать, что она не готова. Хотя по сути она уже знала песню. Да и сама демонстрационная запись была сделана еще тогда, когда группа была квартетом. Но в финальную ночь фестиваля Марина приняла окончательное решение уйти, позволив Анджело и Франко выступить как трио. Она сидела в первом ряду театра Аристон, пока публика скандировала имя Анджело в знак поддержки. Сама Марина много лет спустя в интервью 2020 года объяснила: «Я приехала в Сан-Ремо, потому что хотела покинуть группу. Мне предложили спеть, но я этого не захотела». Несмотря на все эти перипетии, песня «Сара перке ти амо», написанная Пуппо, Даниэле Печчи и Дарио Фариной, стала одним из самых грандиозных хитов группы. Она возглавляла итальянские чарты 10 недель из 19, проведенных топ-10, и стала самым продаваемым синглом Италии 1981 года, разойдясь тиражом в 7 миллионов копий. Этот успех принес группе золотой диск и новую волну популярности. Именно благодаря этой песне Рики Повери снова стали одними из главных имен в музыке. Анджело и Франко доказали, что могут продолжать карьеру даже без Марины. А если вам нравится ролик, не забудьте подписаться и поставить лайк. Если хотите послушать музыку, заходите в мою группу ВКонтакте. Там я собираю все треки из роликов, а в своем телеграм-канале я делюсь впечатлениями при их создании. Все ролики я делаю самостоятельно в свободное время после работы на чистом энтузиазме. Поэтому, если вы считаете, что мой труд достоин поддержки, помочь мне вы можете через сервис Boosty. Также веду страницу на Яндекс.Дзене. Если пользуетесь им, буду рад видеть вас и там. Все ссылки оставил в описании под видео. Итак, 1981 год стал для них по-настоящему удачным. После фестиваля в Сан-Ремо они также участвовали в фестиваль-бар с песней «Минамора ди те», романтической балладой, ставшей еще одним важным шагом в их карьере. Авторы этой песни, Кристиано Минелоне и Дарио Фарина, стали основными композиторами группы на долгие годы. Именно тогда Рики Повери начали менять свой стиль. Если раньше акцент был на хоровые партии, то теперь они стали больше фокусироваться на сольных исполнениях и мощных припевах в 3 голоса. И в этот период группа как раз записала такие хиты, как «Come vorrei» и «Piccolo amore». В том же году вышел их первый альбом без Марины. Он включал санремийский хит «Минамора ди те» и еще несколько успешных синглов, такие как «Made in Italy». Этот альбом стал одним из первых в Италии, который успешно использовал стратегию выпуска нескольких синглов, целых 4, что было революционным для того времени. Amore sia
Осенью 1982 года вышла песня «Пикколо Аморе», которая стала предвестником нового альбома «Мама Мария». И заглавную песню этого альбома, на мой взгляд, не слышали только глухие. В 1983-м вышел альбом «Вулеву Дансе», который занял первое место в хит-парадах. Заглавная песня стала одной из самых продаваемых итальянских композиций в Европе летом 1984 года. Кстати, их популярность росла не только в Европе, но и за ее пределами. В Советском Союзе их песни появились на гибких пластинках, которые продавались в киосках, а 1986 год стал особенно запоминающимся благодаря их туру в Советском Союзе. Представьте себе, 44 концерта, все аншлаги и целых 780 тысяч зрителей. В 1985-м случилось то, чего они ждали много лет. Рики Повери наконец-то выиграли фестиваль в Сан-Ремо. Эта песня не только закрепила их популярность, но и принесла им серебряные телегати, платиновый диск и премию за наибольшее количество проданных дисков во Франции. В 1987-м они снова вернулись в Сан-Ремо с песней, написанной Тото Кутуньо. Вышел очередной альбом, а в 1988-м они выступали в Сан-Ремо с песней Умберто Бальсама. Правда, эта композиция вызвала споры среди критиков и журналистов из-за ее антиутопической темы против генной инженерии. В том же году Анджела попробовала себя и как автор, написав текст для новой песни, исполненной молодой певицей Таней Тедеско. Как видите, каждый год приносил новые повороты, новые хиты и новые истории. В 90-м они снова выступили в Сан-Ремо, на этот раз вместе с бразильским артистом Хорхе Беном, а в 92-м, уже выступая в 12-й раз в Сан-Ремо, с песней «Кози Лантани», написанной тем же Тото Кутуньо. Хотя они отлично исполнили композицию, эта песня не попала в финал. Но после фестиваля вышел целый двойной альбом, где группа исполняла каверы на известные итальянские хиты. В 1993 году они подписали контракт аж на 200 выпусков программы с Патрицией Розетти. И с 1994 по 1998 год они активно гастролировали по всему миру, от Нью-Йорка до Москвы и от Лондона до Сиднея. Их выступления проходили на легендарных площадках, и в том числе на таких, как Royal Albert Hall, Олимпийский стадион в Берлине и Кремль в Москве. За это время вышло множество официальных и неофициальных альбомов, что делает составление точной дискографии практически невозможным. Но в 1999-м они вернулись с новым альбомом. Он включал новые версии хитов, а также 6 новых песен, написанных ими совместно с Фабрицио Берлинчони и Марио Натали. В 2000-е они продолжали удивлять и радовать публику, независимо от времени и места, выступая по всему миру и снимаясь в различных телешоу. И в 2012-м они отметили 45 лет своей карьеры выпуском нового альбома. Он стал настоящим подарком для поклонников и включал 4 новые песни.
2013-м группа должна была принять участие в очередном фестивале в Сан-Ремо, чтобы получить премию за карьерные достижения. Но, к сожалению, произошла трагедия. Накануне выступления внезапно скончался сын Франко Гатти Алессио, которому было всего 22 года. Это событие потрясло всю группу, и они отменили свое участие в фестивале, а также все концерты февраля. На похоронах Алессио произошло трогательное воссоединение. К ним присоединилась Марина Океана. Но уже в марте Рики Повери вернулись на сцену, продолжив радовать публику своими выступлениями. Но в мае 2016 года Франко Гатти официально объявил об уходе из группы после 48 лет совместной работы. Причиной стали не только возраст, но и личные трагедии, включая потерю сына Алессио. Я больше не чувствую в себе сил путешествовать по миру. После того, что случилось с моим сыном, все изменилось, признался он. Анджело и Анджела полностью поняли его решение, но сами решили не останавливаться. И первое выступление дуэта состоялось уже 6 мая 2016 года. Но в январе 2020 года все-таки произошло долгожданное воссоединение оригинального состава группы. Анджело, Анджела, Франко и Марина снова собрались вместе под руководством менеджера Данила Манкуса. И уже 5 февраля они появились на сцене все того же Сан-Ремо, исполнив свои легендарные хиты. Также они представили и обновленную версию своей первой песни. Это выступление стало настоящим подарком для поклонников, которые давно мечтали увидеть группу в ее первоначальном составе. А в 21-м вышел новый альбом, выпущенный лейблом Sony Music. А вскоре состоялась и премьера видеоклипа на песню «Ке Сара» в дуэте с Хосе Фесилиано, чтобы отметить 50-летие этой композиции. Однако эта работа стала последней для группы в составе квартета. — 18 октября 2022 года мир потерял Франко Гатти, который скончался в возрасте 80 лет в Генуе. Его похоронили рядом с сыном Алессио. Однако в 23 году Рики Повери продолжили радовать поклонников. В марте они отправились в мини-тур по Австралии, а летом объехали всю Италию. В прошлом году Рики Повери вновь вернулись на сцену Сан-Ремо спустя 32 года. И в новом составе они исполнили песню, которая хоть и заняла 21 место, но эта песня завоевала огромную популярность среди молодежи на стриминговых платформах и в социальных сетях. И эта песня получила статус золотого, а затем и платинового диска. Что хочется сказать в конце? Представьте себе, миллионы проданных копий их записей. А какие хиты они подарили миру? Эти песни не просто возглавляли итальянские чарты. Они покоряли международные вершины. Их участие в фестивале Сан-Ремо — это отдельная история. 13 раз они выходили на эту сцену. Но самое главное, как показал прошлый год, это их удивительная способность оставаться актуальными, несмотря на меняющиеся времена. На мой взгляд, они как хорошее вино. Чем дольше, тем лучше. Sono tornati ricchi e poveri per il 70° Festival di Sanremo.